20-й начинается. Сегодня буду заканчивать лодку, промазывать брией дно, чтобы вода не поступала, и отправляться в путь. Надеюсь, что будет солнце, чтобы просушить до конца лодку. Приехала одна ланча с туристами, но моя яхта намного лучше. Как-то так она сейчас выглядит. Все переделываю. Солнечная панель теперь максимально защищена. И сделал такое вот прицепное, куда сложу вещи, которые не использую. Например, рюкзак. Намного лучше, по-моему. Я точно самый странный путешественник, что здесь когда-либо бывал. Ношусь по поселочку с кусочком деревяшки в надежде, что кто-нибудь мне его покрасит. Ведь это носовая часть. На нее смотреть мне очень долго. Еще надо купить брею, чтобы проклеить дно. И установить киль. Работы куча. На улице жара просто неимоверная. На воде намного легче. Фух. Надеюсь, я сегодня успею все закончить. И не будет ливня. Столяр Колер, что сделал для меня дощечки недавно, не только покрасил для меня ее, покрыл лаком, но и отполировал. Так что нос моей яхты будет действительно симпатичным. У лодки появился киль. Глядишь, меня не будет вертеть, как не знаю что, на воде. Второй день в Британии. Что-то у меня сегодня не сложилось с отплытием. Еще и дождь начался, когда я думал закончить с лодкой. Проделал очень много работы. Вон стоит моя красавица яхта. Осталось совсем немножко. Думаю, закончу основное и продолжу путь завтра. Стараюсь наверстать. Люди здесь просто потрясающие. Мне столько помощи ни в одном месте в мире не оказывали самые разные люди. Я спокойно оставляю свои вещи и ухожу в село на полчаса, на час. И даже не беспокоюсь о них. Хотя стоит потерять мне хотя бы что-то одно, и это будет невосполнимо. Например, солнечную панель. В общем, я очень рад, что я оказался здесь. Очень круто. Очень устаю, но оно того стоит. Лодка преображается на глазах. Спустили лодку на воду. Загрузился. Завтра утром продолжу путь. Меня угостили Хуаном. Это рис в листе. Вернулся в лодку и обнаружил в ней много воды. Надеюсь, что мои постройки не сделали все только хуже. Потому что сегодня я заклеил все бреей. И должно стать значительно лучше. Но не знаю. Сегодня я буду спать беспокойно. Удачи мне этой ночи. Надеюсь, все будет хорошо. Воды было, правда, много.